Друзья, привет! Снова очередной вопрос. Короче, я заметил уже давно, это такая проблемка. Когда езжу на дальние расстояния, примерно 300 километров, 500-400 без останова. Сегодня проехал 300 километров без останова. И получается, когда приехал в город уже, на первой скорости ехал по дворам, слышу писк такой отвратительный, короче. И заметил, это постоянно именно после дальних дорог. То есть получается, когда машина нагревается, то есть там коробка, полуось нагревается, возникает такой звук. После того, как она остынет, по городу такого звука никогда нету. Вот, я сегодня поднял переднее левое колесо, покрутил его и увидел, что это пищит именно там, где подсоединяется граната, полуось с коробкой передач с левой стороны. С правой поднял с стороны передней, все тихо. То есть, кто, может быть, сталкивается с такой проблемой, на дальнее расстояние возникает звук писклявый, когда машина долго едет без останова, 3-4 часа едет без останова. Как раз нагревается, все там, может быть, расширяется металл, кто его знает, и возникает такой писк. Потом, после того, как машина постоит, через даже полчаса уже перестает этот пищать писк. Подскажите, кто, может, сталкивался. Сейчас во втором видео покажу вам, что это за писк. Ну посмотри, там мешки, нема посмотри. Это пакет. Видишь, как не повезло. Робот сейчас направо. Ну как?